Была очень интересная игра с интересной концовкой. Я думаю, все, кто наблюдал за этой игрой, получили удовольствие. По крайней мере, я получил. И, как бы, это залог успеха. Давайте будем реалистами. У нас все-таки любительская команда. Нам где-то, конечно, не хватило каких-то кондиций и сыгранности на концовку. Но я считаю, что для нас это достойный результат. Рад, что игра закончилась, потому что сегодня больше думали не о том, как, как закончится игра, да, там, с каким результатом, а чтобы ну, в таких условиях просто никто не травмировался, потому что ну, ну, нереально холодно в зале, и сегодня замены делались или не делались не потому, что нужно по игре, а просто потому, чтобы игроки не замерзали. Да, там уже в первой половине там Стас Завадский сел, посидел, там 3 минуты или 5 минут, вышел и сразу же дернул спину, поэтому уже в конце ни замен не делали ничего, просто чтобы игроки доиграли эту игру. А так, как бы, хочется поблагодарить команду Каштаны за то, что дали хороший бой. Я думаю, сегодняшняя игра понравилась зрителям. Вот. Ну и всем спасибо, всех с наступающим Рождеством.